Я считаю, что Владимир Сорокин это тот автор, который э, как никто э, в литературе очень выпукло показал психологию толпы. Он как никто э, показал э, психологию стад, стадности, стадного чувства. И он как никто показал ужас этого. Я считаю, что Владимир Сорокин с его э, да, образами, замешанными на экскрементах, на жестокости, они на самом деле очень нежные, очень трогательные. Вот. А вот это вот э, специальное такое бравирование, специальная бравада и специальная шоковая э, образность его да, – вот. Она призвана к тому, чтобы разорвать привычный ход мысли человека, привычный э, психологический подход к литературе. И знаете, когда человек вот так вот, он, как я уже говорил, да, живет такой размеренной своей жизнью, обывателя серого, когда ему по башке так бах! Вот он такой, ой, что такое? Вот э, Владимир Сорокин, подвиг его и величие его в том, что это писатель, который каждый раз вам делает по башке, бах, проснись. Вот, поэтому надо читать Владимира Сорокина. К сожалению, здесь маленький выбор. Вот только очередь. Я думаю, что нужно прочитать и «Путь бро», и «Лед».